О, не смущайся, робкий, и сегодня глухонемую проницает тьму все тот же голос, се раба Господня, да будет мне по слову твоему. Стих о благоразумном разбойнике. Положи меня, как печать на сердце, положи меня, как на руку перстень, ибо любовь крепче смерти, и ревность глубже преисподней. Пусть берут меня злые руки, только научи, что будет после. Положи меня, как печать, на сердце. Пусть срывают с тела одежду, только расскажи, что будет после. Положи меня, как на руку перстень. Пусть удары проникают в недра, только покажи, что будет после, ибо любовь крепче смерти. Пусть рана ложится на рану, только вразуми, что будет после. И ревность глубже преисподней. Пусть в муке мешается разум, только не забыть, что будет после. Положи меня, как печать, на сердце. Когда во рту моем влаги не станет, и воздух не войдет в мои ноздри, положи меня, как на руку перстень. Когда истает во мне утроба, тогда будет то, что будет, ибо любовь крепче смерти. Тогда будет то, что будет, и глаза мои встретятся с твоими, и ревность глубже преисподней. Глаза мои встретятся с твоими до смерти, смерти, по смерти. Положи меня, как печать, на сердце.